на эти трапезе, на буйне хора и песни. Тоже на Трифон Киевское общество болгарской культуры родолюбие имени профессора Ивана Андреевича Стоянова создано в Киеве в 1989 году для объединения украинских болгар. Радолюбие возрождает болгарские традиции, язык, культуру. Вот и сегодня мы собрались, чтобы отметить праздник Трифон за Рязан который своими корнями уходит в античные времена. Этот праздник в честь христианского священника Трифона, которого казнили в Никее в 250 году. Согласно легенде, в день казни на все виноградники страны напали насекомые, и виноградари призвали святого Трифона защитить их. По традиции в этот день подрезают лозы, чтобы получить осенью большой урожай. Вот и мы сегодня подрезали виноградную лозу, избрали царя виноградаря и пожелали всем огромного урожая, а значит достатка и процветания. Рано станут три фонтая заран, топла булка в ложе то остави, на дроби сельвины на попара, по запрет на виснули рекави, рез на это после две-три прички тверд, тверд субжук. Не забраві пуста медовіна, теж віно, рибиться і лук. Чи на з ось дружина, що розплаче не одна лоза, задаємо до гудина, повече ота от сега. Дай світо младо, старо, да обіча, да почита Бог, як то причка та лозаря реже, задетекне нов живот. Браво. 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 І така, уважаємо гості, запритники запирують лозарі на сільські ті країште. на нашу прородине Болгария, на нашу родину Бессарабия и Таврия, в Киев Град. И в Чубаре на плодной тагодине, на точках по обиче старе, студену и мурену вина. И всегда дойдет время, да изберем царя на лозета. Царь Трифон на Киев и Киевская область. Э, добрый день. день. Чистит праздник. Хайди на лозету, да го зарежем. Чашку зарежем, чашку зарежем. А, я имя корена там, имя там. Какой же царь, Фельдшер? Да. да разберем, трудно ли ехать, мозга-то, сухо-то, клонка. Готово ли е земля-то, как ваще рекол то, -то? Хайде да изберем царя налазята. на лазята. на Киев и на областа. Не готова има ще, има найголяма тяжесть. Некоторая работа, ещё будем мерка да остановить. Это Сергей. ще человек, стар и опытен Лаз Лазар, идеемутен и, и косметлив. с мятами чинай достоин, да будет бати Димитр Нотицкий. Прав указываю. Прав указываю. Право, право. Тебя <сих> Все. Боже, Боже, Я Девяти, <сих> а сыгода у в лозе то с цар. <сих> и, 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 и стопанские кешта. Да заряжем лозы то и сы что то да и чистим на всички лозари. Сега же там на самом деле. То и в Кальчевка царь, и только и в Киев царь. Ух да. ты! знам <свист> да. уже 50 години, как не знаю. <свист> э -э так, ну давайте, завязывайте лозата, господин Дмитрий. Сначала правильно ли Да, А по в ты тоже. Вес да посрещнем праздника, с добрым настроением, добрыми пожеланиями и чудесным вином. На добрый пят. Добрый пят. Теперь один из студентов. Добрый сегодняшний трифон. Добрый вечерний трифон. 12, 12 ноти. Как ты готова работать? чекни, так в кадре, типа, да. Так, ну, наверное, мы уже завязали, я что тебе там, други, тебя на приглашала, и только, э, значит, э, okay. Кажухаров, Казанов, да, Юрас. Правильно то на доброе вино, это умение. Правильно то на прекрасное вино, это искусство. Да дано, да дадь с трифон, Гулям род, Берекет, да наполним корабли с грозде, да наполним всечки бурето с вино, да продадем вино то на добра цена. и да не стане на оцет. Ура! Ура! Работа е завършена. Лозито е зарязо. Какво ще каже Трифон? Трифон каза в къщи. В къщи е. Добър. А лозито трябва да налие. Трябва да. Трябва да налие на лозито. Дайте ли тук визиното. Ами, дей виното. Дей виното. Дей виното. Он его отряс, разве не? Да. О, Кубок! О, браво! Большой загорец и отвал! Разу! Молодцы! А что, Смотрите на меру. Сейчас, сейчас, на меру. Сейчас. Дайте Дайте на три фунта. на трифон. на трифон. Давайте Давайте

Е, може си три си се малко в нас. Добро и здрави! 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 Добро